Всем привет! На связи компания PandaWay. Сегодня мы приехали в подразделение компании Chery, которая занимается только электрокарами. Здесь представлены маленький муравей Chery EQ1, также Chery Ariza E и Chery Tiggo E. Chery Tiggo E – это модель, которая вышла на замену Chery 3XE, о которой вы, наверное, уже слышали. И именно о ней мы сегодня поговорим поподробнее, так как эта модель среди этих всех нам понравилась больше всего. Сегодня мы расскажем вам о технических характеристиках данной машины и сделаем небольшой тест-драйв. Так, все, менеджер выдает нам машину. Алексей устанавливает камеру. Поехали. Да, это как-то хорошо затормозил. Вот это вот зеленое, этот зеленый муравей будет следовать за нами, не теряя его из виду. Типа, быстро на кушетку не дави. Тормоз такой резкий. Тормоз без такой паузы, такой микропаузы, которая, ну, в принципе, она комфортная. Она что на Lexus у нас, что на Lion'A. Она есть такая микропауза, а здесь он прям вот нажимаешь, тут же она тормозит. Давайте посмотрим, как эта машинка ведет себя на дороге. Как у тебя там в коленках? Место-то нормально? Да, в коленках нормально, комфортная посадка. Вот смотри, сейчас я максимально плавно пытаюсь затормозить. Так. Ага. И она все равно с таким рывком, да, идет? Меня вперед прижимает точно. Рывок. Я очень плавно старался тормозить. Дальше мы посмотрим, что по рулю, что по ходовочке. Сейчас где-нибудь, может, заедем. Что, надо найти какие-то ямы. В Джине сложно найти ямы. Да. В принципе, посадка высокая. Сижу высоко, гляжу далеко. Вот тебе яма первая. Но не жесткая, да, подвеска? Не жестко. Мне сзади комфортно. Да. Я здесь раскорячился, так вообще нормально. И руль, в принципе, мягкий ход такой. Вот он мягче, чем у Lexus. Я после Леона на Lexus, когда сажусь, мне кажется, вообще он какой-то жесткий такой. Так, что там куда-то заехали, по-моему, в тупик, да? Смотри, камера заднего вида. Кстати, как она? Отображает радиус движения. А пленочка надета, что ли? Нет, здесь нет пленочки. Как-то, ну, заляпанный, конечно. Ну, видно качество экрана, да, Lion'A здесь. Да, это да. прям, ну, небо и земля. Может быть, я как бы консервативно отношусь, да, но селектор в виде шайбы мне что-то не нравится. Нет такого интуитивного переключения. Когда у тебя обычный селектор стандартный, то есть ты вперед поехал, да, назад, соответственно, ну, как-то привычно, да, все это. А здесь вправо это драйв, влево назад. Слушай, ну руль прям мягко ходит вообще, вот, комфортно. Ну, я смотрю, тоже информативность хорошая. Подобран хорошо так размер. В этой машине есть круиз-контроль. Есть 3 переключателя. Один из них это лимит. Вот эта кнопка это лимит. Нажав на нее, соответственно, мы не превысим скорость, установленную нами. И остальные 2 это включение круиз-контроля и отключение круиз-контроля. Ну и, соответственно, селекторы переключения режима скоростного. С правой стороны громкость мультимедии, ответ на звонок, положить трубку, беззвучный режим и вызов голосового помощника. Климат-контроля здесь нету, есть только печка и кондиционер. Навигация. Ну, давайте посмотрим, что у нас по навигации. Мониторчик видно, притормаживает. Дешевенький, Ага. конечно. Здесь такие вставки из кожзама, немного мягенькие. Руль тоже из кожзама, приятный на ощупь. Не деревянный такой, как вот в некоторых китайских машинах, прям вообще там пластмасса такая жесткая. Так, сейчас паркуемся. Включается у нас камера назад автоматически. Ну, это не новшество, но тем не менее, вот как-то все работает. Отрабатывают также у нас парктроники. Все.
Когда вы закончили движение и выключаете автомобиль, селектор утапливается. Ну что, давайте теперь выйдем и посмотрим на эту машинку снаружи. Напомню, это у нас чистый электрокар. Есть два типа зарядки. Спереди у нас находится разъем зарядки постоянным током, который заряжает автомобиль с 0 до 80% за 30 минут. И с левой стороны находится лючок под зарядку переменным током. От домашней сети 3,5 киловатта автомобиль будет заряжаться примерно 20 часов. От быстрой зарядки 7 киловатт примерно 7-8 часов. Колеса здесь стоят 18-дюймовые, 215-е, закрытые пороги. Мы сейчас проехали по грязи, а пороги грязные. Грязные, да. Хотели-то похвастаться, а тут все грязно. Да. Уплотнители, конечно, слабоваты. Это к вопросу о закрытых порогах. Брюки ваши чистыми не останутся. Сейчас давайте заглянем под капот. Автоматического держателя здесь нету капота. Ну, оно и не удивительно. А дальше, ребят, тут все закрыто, как это обычно у китайских электрокаров. Но, в отличие от того же Лиуана и Нио и других электрокаров, здесь нету пломб. Соответственно, вы можете все это открыть, посмотреть, и гарантия у вас из этого не слетит, как это сделано у Лиуана. Открыли, все, гарантии у вас нету. Лазили, что-то делали. Здесь у нас лючок. Давай сюда. Здесь у нас доступ к аккумулятору и, соответственно, омывайка. И все. Все, да? Больше ничего. Больше ничего. Ну, а больше, в принципе, для электрокара не нужно ничего. Посмотрите, какие красивые фары. В современном дизайне LED освещение, фальш-решетка радиатора, буксировочный крюк, поворотники на зеркалах. Сзади у нас, ребят, 3D оптика. Chances I don't care, I'm fine, I'm fencing brighter. Yeah, oh boy, I'm telling goodbye, yeah, oh boy, I'm telling goodbye. Ну что, возвращаемся в салон. Поехали. Нажимаем кнопку Power. Снимаем с ручника. Нажимаем D. И поехали. Ребят, небольшое пояснение. Мы сейчас только что не могли тронуться. Сделали все те же самые действия, включили, выехал селектор, выдвинулся, и пытались включить на драйв, и он не включался. В итоге-то что делать надо-то, чтобы она поехала? Чтобы она поехала, ты должен включать машину с зажатым тормозом. Ага. Я даже сейчас опять поставлю на парковку, вот, поставил на парковку, да, вот она, прожужжала, там что-то у нее там произошло такое. Теперь я снимаю, вот, снял с парковки. Теперь я переключаю на драйв, и он не переключается. И чтобы нам сейчас тронуться с места, да, нам нужно машину заглушить. Заглушили, да? Теперь мы должны нажать на тормоз, включить ее, снять с ручника, и вот теперь драйв включается. Ну, возможно, это
противоугонная система такая. Типа, если ты не владелец, не владел никогда Черри, то ты ее не угонишь. Поехали. Слушай, ну по мне так руль уж сильно легкий. Вот что прям вот как игрушечный. Потому что ты к Лексусу привык. Наверное, да. А ну вот и... я после Леона чувствую, что он прикольный. А тормоза прям вкопанные. Тут надо прям нажимать с чувством, с толком, с расстановкой. Нельзя просто взять и нажать. Как бы... Нет этого чувства продавления. Знаешь, что вот я вот его... Оно раз и есть здесь. У меня даже на макси-скутере то, когда я зажимаю ручной тормоз, он гидравлический, я понимаю, что силой нажатия я контролирую силу торможения. Здесь же нет. Ну, дело привычки, не знаю, может быть, опять же, ну, такое. Радиус разворота мне понравился. Большой, хороший. Точнее, в смысле, короткий радиус разворота. Классно. Приятная машинка в целом-то, за $1 миллион. Очень даже. АвтоВАЗ. Черри Тига – это бюджетный вариант, который подойдет большинству потребителей. Данный автомобиль в базовой комплектации в Китае стоит 100 тысяч юаней. В максимальной комплектации данный автомобиль стоит 120 тысяч юаней. В максимальной комплектации вы получаете всякие фишки, типа провод для зарядки от сети бытового потребления, также и круиз-контроль и небольшие всякие мелочевки. Длина автомобиля 4,4 метра, ширина 1,8 метра, высота 1,67 м. Колесная база 2,63 м. Колея 1,55 м. Клиренс 16 сантиметров. Радиус поворота 5,5 метра. Снаряженная масса автомобиля в базовой комплектации составляет 1560 килограмм. А масса автомобиля в максимальной комплектации 1605 килограмм. Колеса бывают 17-дюймовые и 18-дюймовые, в зависимости от комплектации, опять же. Ширина резины 215 мм. Емкость батареи Черри Тига Е 53,6 кВт-час. Здесь один электродвигатель, мощность его составляет 95 кВт. Крутящий момент 250 Нм. Пробег на полностью заряженной батарейке составляет от 400 до 500 км. Максимальная скорость 160 км в час. Разгон до сотни составляет 7,8 секунды. Батарея в данном автомобиле имеет воздушное охлаждение. Отделка салона пластиковая. Есть мягкие вставки кожезаменителя. Очень приятно все на ощупь. Пластик, конечно, он и есть пластик, но тем не менее все это выглядит не слишком дешево, я бы сказал. Здесь у нас торпеда, вставочка под карбон. Мультимедийный руль. С левой стороны управление круиз-контролем. С правой стороны управление мультимедией. Включение автомобиля происходит нажатием кнопки Power. Первое нажатие активирует систему, мультимедийную систему, но селектор переключения передач остается в утопленном положении. Мультимедийная система на китайском языке, но перевести ее на английский или русский язык не составит труда, так как здесь обычный Android. Тач не очень отзывчивый, но без явных таких тормозов. То есть, в принципе, все реагирует на нажатие. Есть небольшой затуп, но он приемлемый. Для бюджетного автомобиля это норма. При следующем нажатии, при отжатом тормозе, у нас активируется запуск автомобиля. Выезжает селектор переключения передач, и здесь уже мы, соответственно, выбираем либо драйв, либо назад, и автомобиль двигается. Но двигается он после снятия с ручника. В этом автомобиле переключатель ручника выведен отдельно. Здесь, кстати, отличие от автомобиля Черри 3XE. В 3XE был механический ручник. Здесь же, в Тига E, они сделали все электронное. Есть также режим автоматического ручника,
который срабатывает при удержании педали тормоза более чем 2 секунды. Есть переключение экономичный и спортивный режим. И есть у нас режим спуска с горы. Данной рукояткой мы можем включить или выключить мультимедию и регулировать уровень громкости. Что еще есть в этом автомобиле из новинок, которых нету в Chery 3XE? В этом автомобиле имеется модем, 3G модем, который встроен под сиденьем водителя и который может раздавать Wi-Fi всем пассажирам. На руле с левой стороны управление круиз-контролем происходит через 3 клавиши. Лимит скорости, задаете лимит, выше которого автомобиль не сможет двигаться. Есть включение круиз-контроля на заданную скорость и, соответственно, пауза круиз-контроля. Управление кондиционером и печкой происходит как механически через данные регуляторы, так и через дисплей. Все кнопки дублируются на дисплее. Здесь же на дисплее можно менять угол и зону работы кондиционера. Информационная панель водителя. С левой стороны спидометр, по центру информация об автомобиле. Здесь есть информация о давлении в шинах, различные предупреждения. Вот сейчас он показывает, что открыты двери. Также здесь есть информация о последнем пробеге и потраченной электроэнергии. С правой стороны находится датчик рекуперации. Под зоной управления кондиционера располагаются 2 12-вольтные розетки и 2 порта USB. Через 2 порта USB вы можете включать флешки, которые будут отображаться в мультимедийной системе. Под такой вот красивой шторкой скрываются 2 подстаканника. Один поменьше, другой побольше. Подлокотничек. Отделка кожзамом. Как и в принципе вот эта вся средняя часть. Скрывается небольшая полочка для мелких вещей. Здесь что интересное. Есть, сделали такой крюк. Сюда, наверное, можно права прицепить. Ну-ка. Вот так вот раз. И у тебя здесь скрытые права. Или заначку от жены. Здесь у нас вот такой кармашек сетчатый. Ну и, соответственно, бардачок. Бардачок с функцией автодоводчика. Ты посмотри, как он выезжает. Это же вообще, это люкс. Вот. Бардачок не глубокий, но нормально, в принципе. Вот сейчас я сел на максимально комфортно. Я бы на самом деле даже так, наверное, и не ездил. Я бы так где-то... Ну, давай так, максимально сделаем. Вот. Блин, не, ну так до руля далеко даже. Вот так вот. Кстати, а здесь-то есть регулировка руля по высоте? Есть, есть. Оп, оп. А по вылету? А по вылету нету. По высоте можно сидушку регулировать. О, вообще, сейчас вылезу из люка. Так вот, теперь давайте перейдем назад и посмотрим, смогу ли я влезть туда. И что у нас здесь? Ребят, с моими длиннющими ногами я здесь вполне комфортно помещаюсь. Вполне. То есть еще даже место остается. Хотя там я отодвинул неплохо так. Что сзади? Сзади у нас вот тут есть 2 USB разъема, которые скрыты заглушечками. Есть тут 2 кармашка под различные мелкие вещи. Пластиковые кармашки. Здесь, соответственно, в креслах обычные кармашки. На дверях пассажира есть автодоводчики как для опускания, так и для подъема стекол. В машине имеется люк, скажем так, декоративный небольшой лючок. Что, берем? Берем. За лям берем. Как тебе машинка, расскажи. Слушай, здорово. Ну вот соотношение цена-качество, кажется, вот попали. С этой машинкой точно попали, с Тига-И однозначно. Мне нравятся материалы, они не такие бедные. Стоят они того, что, за что просят деньги. Мягонько, мы с тобой уже прокатились на ней и, знаешь, не бремчит. Шумка хорошая, заехали в пару ямочек специальные, прям, ну, тихонько, уютненько.
и просторненько, я бы сказал, в этой машинке. Потому что с тех условий, в которых я ехал сзади, это было очень даже классно. Из минусов я бы хотел бы, наверное, все-таки отметить, это мультимедийный дисплей, он тусклый, ну, вот прям, ну, дешевый. Вот, да, чего мне, кстати, здесь не понравилось. А в целом все классно. Мне нравится, как мое пухлое тельце сидит в этих ковшах. В принципе, все комфортно, все четко. Большие лопухи, в которых хороший большой обзор. В общем, машина того стоит. Интересно просто, как она себя на бездорожье ведет. Ускорение классное. В общем, ребята, машинка огонь. Считаю, что даже за лям 100 миллион 300, миллион 500, она того абсолютно стоит. Это, пожалуй, наверное, самое бюджетное, да, бюджетный паркетник, который мы видели в таком достойном исполнении. Ведь они позиционируют себя не как машину, произведенную для юга Китая. В целом она производится и на севере, да, в Пекине, в Харбине. А там погодные условия ничем не отличаются от того, что у нас в России. То есть их батарейка рассчитана на морозы. Я тут подумал, а это же на самом деле здорово. То есть получается, твой электрокар даже в минус 50 в принципе заведется и поедет. В смысле, там его заводить-то не надо. Ты его активировал, да, ток подал и поехал. Я только сейчас это понял, сколько мы уже на электрокарах катаемся, тестируем. И только сейчас я понял, что для минуса это прям здорово. А батарейки уже современные, это уж не пальчиковые, извините меня. Даже вот тут это все выглядит как-то более эстетично, чем в том же Церосе. Не, ну я однозначно буду себе такой покупать. Если те деньги, которые мне за машину, за новую, не жалко. Ребят, давайте посмотрим на багажник этого автомобиля. В багажнике имеется такая прочная шторочка, которую можно, естественно, можно отцепить, снять, вытащить, убрать. Вот такой у нас багажник. Давайте сейчас расковыряем его. Менеджер сказал, что точный объем багажника, как ни странно, они не знают. Смотрите, с автомобилем идет вот такое зарядное устройство. Как вы знаете, в китайских автомобилях разъем для зарядки идет китайский. Это формат GBT. Для наших заправочных станций он не подходит. Подходит только через переходники. Но здесь есть в комплекте вот такой блочок зарядного устройства, который вы можете вставить в розетку и заряжать ваш автомобиль, если у вас частный дом. Здесь у нас снизу есть вот такие ниши, полезные ниши, которых мне очень сильно не хватает в Лиуане. Также можно эту нишу убрать и сюда разместить запаску или докатку. Здесь у нас пластик. И здесь лючок под отпирание багажника изнутри, если вдруг заклинило у вас. Ну что же, а на этом наш обзор подходит к концу. Спасибо, что смотрели этот ролик до конца. Пишите свое мнение в комментариях. Нам будет очень интересно почитать, что вы думаете про данный автомобиль. Ну а с вами была компания Pandaway. Оставайтесь с нами, впереди много интересного.